в пенсионном фонде никакие бумаги не подписываются, все заявления принимаются здесь. Если мы выходим на дом у человека взять заявление, это очень редкие случаи. Это только если человек лежачий, нам не может сам подойти, то мы предварительно с родственником, с родственниками договариваемся, чтобы нам открыли дверь. Люди даже не в курсе, что они подписывали. Они почему-то, ну, наверное, пользуясь доверием людей пожилого возраста не прочитывают люди бумаги, к сожалению, и не знают, что подписывают. Представители не пенсионного фонда, и уточняли мы в Управлении труда и социальной защиты населения, без предварительного разговора к пенсионерам, что мы выйдем на дом, никому не ходят. И если есть такие случаи, что представляются представителями пенсионного фонда, нужно спросить удостоверение в первую очередь, во-вторых, перезвонить в пенсионный фонд, телефон диспетчерского пункта 71 75 22 и обязательно вам скажут, выходил представитель пенсионного фонда к человеку или нет. Но еще раз хочу подчеркнуть, без предварительной договоренности с пенсионером мы на дом не ходим. И ходим это только в исключительных случаях.